Big Cats, играй со звуком, который тебе нравится. Время мордобития. Воу, пора подебоширить! И зачем мне с вами драться? Всем привет, мои дорогие дота-дрочеры! Залил глаза! Выпивка за твой счет! До дна! Хлебни еще, я настаиваю! Прям как пьяная муха. Да, главное теперь не дай маху. Сможешь хоть во что-то попасть, м? Что, ноги не держит? Не говори тост, пока нечего выпить. Ну хорошо. В другой раз повезет. В Драбадан! Ха, вмазал. Хряпнем. За йо-йо! За ой-йо! Раскол стихий! Воу, вижу три бочки! Нас четверо! Ой-ё-моё! Как будете готовы, парни? С кем поведешься, с тем и наберешься. Я люблю вас, парни. Троекратное ура и еще одно. О, мои собутыльники. Заходите в любое время, парни. Дальше я сам разберусь. Снова в строю. Но сгоняйте за догоном, парни. А вот и бочка! Качу бочку! Давай бахнем! Эй, давай выпьем по кружечке перед битвой! Чёрт! Ёп! Да я... Да я... Ай! Эй! В атаку! Хлебника! Опрокинул по-быстрому. Повело по заслугам. Отбросы! С дороги! Пора надраться. Ты еще тут. Глоток на удачу. Ушатаю. Прочь с дороги, не то протянешь ноги. Намечается заваруха. Применю в случае острой необходимости. Икающий кинжал. Мерцающий кинжал. Икающий кинжал. И этот бутыль я скоро приговорю. В мой верный бутыль. Ну, на посошок. Аккуратно наливаем. Строго под 40 градусов. Накатим! О-о-о-о, ну началось. Кто-то нарвался. Мама, я не могу больше пить. Что-то я перебрал. Упился до смерти. От старых привычек так просто не избавиться. Моя печень. Последний глоток вырубился. Пора закрываться. Стой! Больше ни капли в рот. Мертвецки пьян. Отказать? Да он меня не уважает. Не повезло тебе. Не так быстро. Не зевай. Слишком медленно.
упредил? Как бальзам на душу загулял. Эй, выпал осадок, перепил? Я так не думаю. Двойной урон? Ну, почти. В глазах давится. Хе-хе, обожди! Может, забудем об этом и проведем товарищескую встречу? Первая кровь. Да уж, это было быстро. Первая кровь. За это стоит выпить. Ого! А кто это сказал? Покажись. Оба! Нормально, нормально. Вот это да. Опа. Йо. О. Ну, не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно. Ускорение. Гоню в бой. Иллюзии. Чем больше народу, тем веселее. Ой, а чья? Бессмертие. Хмельная жизнь теперь течет свободно, словно пиво в глотку. Кто-то пихает победу в карман, а я закладываю за воротник. Невидимость. Что это было? Бутыль. Вот это уже другой разговор. Боевая фурия. Сердце Тараска. Сатаник. Штурмовая кираса. Посох короля обезьян. Санж и Яша. Некрономикон. Как-то так вроде. Некрономикон. Радианс. Барабаны стойкости. Прости, дружище, я просто хотел помочь. Что это с тобой случилось? Эй, в чем дело? Пить не умеешь? Я выпью пивка в твою честь. А почему тут все такие нежные? Ой-ой-ой, это что, я сделал? Что? Это тебя прибило? Они все так быстро убиваются. Я за тебя выпью. Забегай на мои мастер-классы, дружище. Да я ж полсилы. Вздрогнули? Наверху никого. Куда подевались? В центре никого. И с кем мне выпить? Внизу никого. Подозрительно. Пополним золотой запас. Ушатал. Мелкая сошка. Оп, тяпнул. Ты платишь. Ты забыл свое золото. Да тут на донышке. Раздам долги. Да, тут всего-то пару капель. Хе-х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 е-
Пиво бежит через край. Поднимем кружки, друзья. Повысим крепость. Лей до краев. Час спою. Давай еще по одной. Во, теперь проняло. Сколько пузырьков. Захмелел. Эх, хорошо пошло. Нет! Разгром! Моя кружка опустела! Наверху никого. В центре никого. Внизу никого. Шатаюсь в ту сторону. Да без проблем. Что туда, что сюда. А я подумаю. С радостью. Брожу. Гоню вперед. Чутка навеселее. Непременно. Чего? Туда? Ты меня уважаешь? Хмельные духи ведут меня. Мал-помалу. Абсолютно. Я чуток подвыпивший, пошатываясь. Строго по прямой. Не хватает маны. Кончилась мана. Не хватает маны. Нет маны. Кончилась мана. Нет маны! Не хватает маны! Кончилась мана! Нет маны! Еще нет. Я еще не готов. Еще не время. Да еще нет! Я еще не готов! Еще не время! Еще нет! Я еще не готов! Еще не время! Отстань! Да ёп! Черт! Ёп! Да я! Ай! Ой! О, такие штуковины тут на вес золота. Наконец-то! Это поможет сохранить равновесие. Мы завтра можем умереть, и потому нам нужно пить и не трезветь. Так, это его нога, это моя. Ой, кажись, вчера все-таки перебрали. Лучше пузо от пива. Чем горб от работы. Однажды я вернусь в разрушенный город и снова услышу песни бочковых библиотек. Регенерация. Пью до полного онемения. Две порции по цене одной. Мой черед проставляться. Ой, моя голова. Ой-ой-ой. Мне бы кофейку. Битва для меня и пиво, и мясо. Ну, все-таки больше пива, чем мяса. Я выхожу уверенно, шатаясь.
Еще не в кондиции, но справлюсь. Йо-йо-йо-йо, вернули меня к жизни. Мое бытие определяет этот антагонизм, но не алкоголизм. Я проживу еще один хмельной день. У-ху-ха! Ну, еще по одной. Все, дуэль, со мной давай, дуэль. В воде нет ничего настолько плохого, чего не смогли бы исправить солод и хмель. Что тебе нужно, Морфлинг, так это хорошая пенная шапка. Ты вызываешь у меня жажду, Морфлинг. Вода, вода, кругом вода, но пить ее не стану я. Вода! Ой. Ты пьешь как рыба, Слардар. Меня волнуют только хмельные духи. Ничто так не согревает душу, как холодное пиво. Спиртометр. Ну, и кто теперь в ударе? Может, пару капель собачьей шерсти тебе поможет? Уровень алкоголя в той крови был недостаточным. Уровень алкоголя в моей крови опасен для твоего здоровья. В следующий раз за пиво платишь ты. Ром для слабаков. Ты, наверное, единственный, кто пьет больше, чем я. Я перепил тебя на море и на суше. Слишком крепкий даже для меня. Проткнут копьем живот, не лезет пиво в рот. О, повод выпить холодненького. Ты заморозила мою бочку. Брат мой, духи наших предков говорят, добро пожаловать домой. Ревущие горы всплачут о тебе, брат. Похорони меня под разрушенным городом. Угли твои угаснут, но дух твой вернется к нашим предкам. Ты присоединишься к сонму хмельных духов. Скорбящие горы проревут мое имя. Это выбило тебя из седла. Я выпью пиво из твоего шлема. А раньше я любил лошадок. Ты не пьющий. О, скипетр. Марочная вещь. Пивовар. Мастер прибыл. Сегодня я угощаю. Выпьем за любовь. А это что еще за пап? А может, вам еще и документы предъявить? Ваше здоровье. Премного благодарен. Эй, на меня напали! У меня на всех не хватит! Да! Победа! Каждый год будем пить за нашу победу. Вот и мое просветление.